Всем приветик или добрый день. Kia Sportage 2-литровая MPI. Слышал, сказали, что ГРМ, цепь ГРМ поменяли. И даже, говорят, как бы хуже стал. Хуже, как бы грохот, говорит, там вообще просто грохот. Я хотел бы спросить у вас, цепь, если вот оригинал, если вот оригинальная, тогда уже вопрос не будет. И еще башмаки. Башмаки это как бы, это как бы не важно, оригинал или не оригинал, они подходят, в принципе, по размеру подходят и все, ничего не будет. А вот цепь, вот, нужен оригинал. Если вы поменяли цепь, ГРМ, башмаки, гидроунитяжители, это понятно, вы поменяли и завели, у вас появился еще хуже звук. Ну, как бы грохот, по-моему, что-то он как он так как бы написал. Что может быть? Сейчас я вам подскажу, что может быть, если цепь вы поменяли. Я понял. Самого свети муфты, фаза распредвала. Посмотрите, зубчики вот винцов, посмотрите, если, скорее бы там у вас, да, я уже понял, 100% как бы износ. Поменяйте вот фаза свети, и как бы, который все звуки уйдет. Да, точно. Меняйте фаза свети. Вот как-то так, ребята. Вот все. Если у вас гидроунитяжитель, еще раз повторяю, если цепь оригинал, и как бы наличие, посмотрите, износа нет, тогда уже понятно. Не, скорее бы у вас есть как бы износ, поэтому цепь у вас новая, а здесь износ. Вот сами подумайте, вот. И что будет? Зазоры. Да. Меняйте фазу и все. Давайте пока, удачи всем.